Всем привет, с вами Москва, и сегодня мы будем открывать один пак за 30 тысяч. Как видите, у нас есть э, э, обновленные игроки. Это Лукаку, э, Кейн и Поет. Вот. они здесь э, трансферы, да? В углу, да? Видео получится таким коротким, да? Откроем, потому что мы только один пак. Вот этот. Вот промо пак за 30 тысяч спросите как я заработал 30 тысяч это же так трудно да ну, для кого трудно а для кого легко я просто так можно сказать продал джербиню за 10 тысяч э, какого-то этого игрока за 2600 и э, коноплянку за 15 тысяч да и у меня так получилось. И еще там у меня было где-то 10 тысяч, да? И так я вот заработал. И давайте же откроем этот пак. Я долго думал открывать этот пак. Тратить ли все свои э, деньги, ну монетки, за то, чтобы открыть один пак. Я решился его открыть. Давайте. Раз, два, три. И что же нам выпадет? Близ! Близ! Что-то нормальное, близ! Ч ⁇ Это пак за 30 тысяч? Это пак за 30 тысяч, да? Дорогие, это... Нас обманули. Но ну, смотрите, здесь даже нету ни одного разного игрока. Капец. Ч это за пак? Ну, например, мы все продадимся. 3000. Так, мы ну, все продаем. Я открою еще один премиум золотой пак. Я, Я поражаюсь, как это пак в Ого, ого, что нам выпадает? вот это пак. и это валенсия кф и какой-то курт как, не знаю да ну мы на эти ручки забираем и даже в этом паке нам выпал равный Мы его выставим на аукцион вот за 10 тысяч да это очень много но знаете что бывают такие люди, которые пер... впервые зашли в FIFA, да, зарегистрировались через Facebook, начали покупать всех. И просто первый попавш... первого попавшегося купили и все. И этот первый попавшийся может быть мой игрок. Я кое-что посмотрю. На выйти нам добавили. Ну, давайте Челси. Не Ну, да, вот. И ждет, ждет. О, мини-золотой пак кое-что подумал. И может мы еще один пак откроем. И сыграем даже один матч. А мы играем за ПСЖ, да? Кажется, да. Как За кого мы играем? Вообще. Ну, мы играем против Барселоны. Это уже понятно, да? За какую команду мы играем? Месси здесь. Блин, что мне... И еще один гол мы должны забить И, а, понял уже За какую команду мы играем, да? Э, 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 да? Да, да, да Ну, вначале Блин, все настройки сбились Ну, сейчас мы это Поверим Антон Антон Геризман да, мы еще сейчас откроем один пак за... Ну, он нам будет подарочный, да. Ну, короче, откроем еще один мини-золотой пак сейчас. И все. Да, Ух, браво, еле вытащил. Может, еще скоро откроем один пак за... Всё, нам дали ачивочку, это ачивка, знаешь, что, когда ты заходишь, это... ну, просто у меня такая фигня осталась, мне, это я потом, да, ой, зарядка седает уже, ну, мне кого, чё так лагает, о, всё, кажется, мою да, просто чё, нет. Например одиннадцать два десять. Чё это было? Открываем пак. Мини золотой нам подается какая фигня, даже равный. Вот нет. Их, Ну два. Это всё. на Продать. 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 Ну, короче, все фигня нам выпадает, да? с вами был Морс. Подписывайтесь, ставьте лайки, не забывайте про комментарии. Всем удачи! И всем, пока.